Здравствуйте, уважаемые рукодельницы! В данном видеоуроке будем вязать вот такую сумочку на фермуаре. Смотрите, у меня она уже с подкладкой, с кармашком. Я связала несколько таких штук, прежде чем делаю бесплатный такой мастер-класс. Поэтому здесь у меня все рассчитано, все подробно расскажу, как вязать сумочки на фермуар любого размера. Так, размер сумочки у меня получается, смотрите, так, ширина 29 сантиметров, в высоту 18 сантиметров в открытом виде. Так, 16 сантиметров, ну вот так вот считаем, и 20, ну вот так, 25 сантиметров. Так, все необходимые материалы я укажу, и количество, и расход, все укажу в описании под данным роликом. Связать такую сумочку, я думаю, сможет даже новичок, потому что донышком мы здесь не вяжем. Мы просто вяжем такой мешочек с столбиками без накида, только потом формируем дно. Расскажу, как сделать такое дно. Я укрепляла его канвой, но это по желанию, то есть это не обязательно. Вот как выглядит донышко. И получился вот такой готовый вариант. В конце видео еще покажу, я вязала таким же способом черную сумочку. Черная сумочка, она у меня идет с комби-ремнем. То есть по желанию можете сделать еще комби-ремень. Смотрите, как смотрится этот узор. Это просто столбики без накида. Только само полотно я вывернула на изнаночную сторону. Итак, приступаем. В работе я буду использовать вот такой полиэфирный шнур 3 миллиметра. У меня здесь моток 300 метров, но сколько ушло на сумочку, я вам напишу в описании. И артикул я покупала на Wildberries. Этот шнур. Так, вот такой вот фермуар. Смотрите, длина его 24 сантиметра. В раскрытом виде. Так, ну, взять вот так вот, если смотреть, то 16,5 сантиметров. Опять же, я покупала на Wildberries, причем я у них беру уже не первый фермуар, и именно такой размер мне нравится. Опять же, артикул оставлю в описании. И крючок номер 4. Итак, приступаем к вязанию. Итак, набирать буду эластичным способом петли, поэтому изначально оставляем хвостик. Мне понадобится хвостик 130 сантиметров. Итак, вот наша нить. Внизу у меня хвостик. Смотрите, внизу вот это хвостик, вот это основная нить. Заводим крючок, делаем узелок и вот таким вот образом набрасываем хвост и провязываем петли. Если для вязания ковров я делаю этот наборный край вот таким вот свободным, то здесь я бы сказала как бы наоборот. Его не надо делать свободным, а ну просто вяжите. Просто накинули нить, смотрите, чтобы эта нить была прямой. И вот так вот просто вяжем петли, чтобы они были, ну, и не тугие, но и не свободные. Потому что если будут свободные, то будут дырочки на дне у нас получаться. Вот наш хвостик. Вот так вот накидываем и провязываем. Таким образом, нам надо набрать 48 петель. Таким эластичным способом. И так набираем 48 петель. Смотрите, не туго, не свободно, то есть вот так вот средне. Итак, я набрала 48 петель вот таким эластичным способом. Как проверить, сколько необходимо набирать? Я проверяю вот так вот. То есть, если у вас фермуар другого размера, я беру набранное количество вот этих цепочку из воздушных петель и вот так вот немного натягивая, да, немного натягивая, вот, она должна как бы приходиться на половину фермуара.
немного натягивая. Когда мы провяжем первый ряд, я вам покажу. Она ровненько ляжет как раз на половину фермуара. То есть, если у вас фермуар другого размера, вы просто набираете цепочку из воздушных петель, немножко ее растянули и примерили. Вот видите, я немного потянула и примерила. Вот, чтобы таким образом она ложилась, тогда будет идеально подобран размер. Итак, набрали 48 петель и одну обычную воздушную петлю, то есть 48 плюс 1. Вот эта петля подъема. Вот остался небольшой хвостик, мы его можем вязать. Далее, смотрите, просто вот наша такая косичка плотная. Как мы будем провязывать столбики без накида. Вся сумочка вяжется только столбиками без накида, поэтому справится даже новичок. Захватываем нить как обычно, но петли я провязываю вот так вот. То есть, смотрите, нить захватили, но провязала вот так. Таким образом, столбики получаются как бы более плотными. Провязала. Здесь, где начало вязания у нас, где мы провязали первый столбик, мы поставим маркер. Далее объясню, почему, поймете. Так, вот по этой стороне провязываем столбики без накида, так как я вам показала. Так, и доходим до конечной петли. Далее покажу, что надо делать. Вот смотрите, мы дошли до нашей первой петли. Сейчас я вам покажу, что надо делать, но я вам покажу, что вот сейчас мы совсем даже не растягивая полотно, вот, оно ровненько ложится на половину фермуара. Сейчас я его не растягиваю. Вот как надо измерять, да? То есть, если у вас фермуар другого размера, вы просто вяжете цепочку из воздушных петель. Сначала натянули связанную цепочку, а провязав первый ряд, у вас полотно должно вот так вот ровненько лечь на ваш фермуар. Вы тогда ровно, красиво попадете в размер и свяжете сумочку с любым фермуаром. Так, когда дошли до первой петли, мы сюда провязываем 3 столбика без накида. То есть мы закругляем наше полотно, провязали 1, провязали 2 и провязали 3. Теперь движемся в обратном направлении. Смотрите, здесь хорошо видна косичка. Вот так вот в обратном направлении провязываем наши столбики без накида, так как я вам показала. Вот какое получается плотное дно за счет нашего эластичного набора петель. Смотрите, без дырочек. Набираете так, как я вам рассказала. Так, вяжем и доходим вот до маркера. Здесь тоже покажу, как закруглить и что делать дальше. Итак, мы дошли до противоположного угла. Здесь один столбик уже провязан. Вот он, наш первый столбик. И сюда мы провязываем еще 2 столбика без накида. То есть мы тоже формируем угол, так как и с противоположной стороны. Вот, первый у нас был, мы провязали еще 2. Все, первый ряд у нас провязан. Далее все последующие ряды мы вяжем по спирали. Смотрите, вот здесь стоял маркер. И мы вот эту петельку мы не трогаем. Вот наш угол. Первый столбик, второй и третий. То есть мы сразу заходим в эту петлю. И поставим маркер просто, что здесь у нас как бы закончился первый ряд и начинается новый ряд. А далее мы вяжем просто по спирали. То есть мы вяжем как бы вот такой мешочек. Просто по спирали столбики без накида.
Вот наш мешочек, вот такой будет заворачиваться. Просто провязываем столбики без накида. Вот, вяжем второй ряд, дошли до угла. В углу никаких прибавок мы не делаем. Мы делали тройную эту прибавку только при провязывании первого ряда, а просто провязываем каждую петлю. И, соответственно, наше полотно начинает вот таким вот образом закругляться. Все, это вполне нормально. То есть у нас получается вот как бы такой мешочек будет, образовывается. Все, по спирали доходим до маркера и далее вяжем без каких-либо прибавок. Вы смотрите, чтобы петельки не терялись. И после первого ряда у нас получилось 98 столбиков. И после провязывания всех последующих рядов 98 столбиков без накида и должно быть. По спирали каждый ряд мы не закрываем. Все, то есть дошли сюда, далее вяжем, не делая никаких прибавок, чтобы наше полотно, вот оно должно получиться вот таким вот мешочком. Вот, смотрите. Вот это наше донышко, и далее вот такое полотно. Когда свяжу необходимый размер, все замерим, скажу, сколько провязано рядов и что делать дальше. Итак, я связала 34 ряда. Вот, где у меня последние петельки будут, смотрите, там, где маркер. То есть маркером мы обозначали начало вязания нового ряда. Вот мы дошли до угла. Ну, вот так, если складывать, да. И последнюю петлю мы провяжем просто соединительной. Соединительной провязали. Вытягиваем нить, и чтобы красиво было, вот так вот через одну, то есть у нас сюда соединительная через одну, с изнаночной стороны заходим и формируем петлю. Все, то есть чтобы, так как мы вязали по спирали, чтобы не было видно у нас никаких переходов. Все, ниточку спрячем. Итак, сейчас сделаем замеры. Смотрите, что у нас получается. Ширина получается 38 сантиметров. Высота, ну, 25,5. И так далее, если вы будете шить подкладку в эту сумочку, то делаем замеры. Так. Вырезаем два прямоугольника. Первый у меня 55 сантиметров, в высоту, ширина 42. То есть я 25,5 умножила в 2 раза, то есть складываем полотно, плюс прибавки сюда для загибов по 2 сантиметра. Получилось 55 сантиметров. И ширина, ну, взяла 39 сантиметров, да, плюс по 1,5 сантиметра для сшивания. И сам карман у меня получается 19 на 26 сантиметров. Как шить подкладку, и для такой сумочки тоже у меня есть видеоролик на канале. То есть я в описании оставлю ссылку. Далее, что мы делаем? Вот мы вязали, я не выворачивала на другую сторону, потому что вот эта сторона сейчас, которая внутри, это будет у нас лицевой стороной. То есть ничего не выворачивая, мы вот так вот разворачиваем нашу сумочку, да, и формируем углы. Ровно формируем. То есть где-то на расстоянии, давайте вот 6 сантиметров. Так, 6 сантиметров с одной стороны. Вот я помечу.
И 6 сантиметров с другой стороны тоже пометьте себе маркером. Вот так ровненько сложили. Берем иголочку с такой же ниточкой. И смотрите, чтобы вот эта середина, где наше начало вязания, да, чтобы вы ровненько сшивали. То есть просто сшиваем сейчас уголок, формируем наше донышко. Хвостик оставлю просто обычными стежками. Вот так оно сформируется. Прошиваем один угол и второй угол. Еще я буду укреплять канвой, но это не обязательно. Я вам сейчас покажу. То есть сшиваем один уголок, второй уголок. Итак, смотрите, зафиксировала уголки. Вот так вот прошила. Один и второй. Сформировала донышко. И по желанию, ну, я буду укреплять донышко. У меня вот такой кусок канвы. Смотрите, размер какой. Обязательно надо замерить, даже еще для пошива подкладки в сумку. То есть ширина донышка 9 сантиметров. Длина, это я вам длину канвы говорю, а для пошива длина не нужна, 24 сантиметра. Так, прикладываем, чтобы эта канва ровно легла между углами. И вот здесь у меня должно быть нечетное количество клеточек. То есть вот эта серединка должна как раз приходиться на наш средний шов. Все ровно сложили с одной, с другой стороны. И сейчас я покажу, что мы будем делать. Итак, приложили нашу канву. Вот где мы отметили середину. Мы просто пройдемся стежками. Вот где были наши воздушные петли. Вот набранные воздушные петли. И с одной и с другой стороны мы уже вязали столбики без накида. Просто стежками присоединяем эту канву. Это по желанию. Если у вас нет канвы, можно обойтись и без канвы. Итак, укрепили дно. И теперь только выворачиваем на лицевую сторону. Все, вот эта сторона будет лицевой. Смотрите, как выглядит донышко. Вот так оно выглядит изнутри. То есть шьем сюда подкладку. И сейчас еще покажу, как обвязать вот этот фермуар. Так, теперь будем обвязывать фермуар. Так как основное полотно у нас получается 98 столбиков без накида, мы эту цифру делим на 2, получается 49. То есть 44 столбика должно у нас быть по одной стороне и плюс 5 вот по этой стороне, которая будет сгибаться. Сейчас все покажу. И то же самое с другой стороны. Итак, начинаем обвязывать. Делаем узелок. Так, сделали узелок. Вот так фермуар внутрь закрывается. Вот, смотрите, ниточка у меня спереди. Я беру, вот так завожу на крючок. Аккуратно, чтобы она у меня была прямой. Да, еще раз вот так вот закручиваю с другой стороны вокруг крючка. То есть спереди у меня будет 2 оборота вот здесь. И смотрите, заходим с той стороны и провязали все вместе. Сейчас еще раз покажу. Ниточку вперед. Вот так вот вокруг крючка. С другой стороны вокруг крючка. И все 3 петли провязали. Еще раз показываю. Ниточка будет немного вот здесь закручиваться. Просто клубочек
внутрь перематывайте. Заходим внутри. Вот сначала на себя ниточку. Вокруг крючка. Вывели ее. Снова с другой стороны крючок обвиваем. Когда 3 петли на крючке, мы провязываем. Вот эта сторона, она будет изнаночной, то есть, потому что она будет потом скрываться у нас внутри. С изнаночной стороны есть еще вот такие перемычки. Вот эта сторона будет лицевой. То есть здесь мы обвязываем все, чтобы у нас получилось 44 вот такие петельки. Раз, два, три у меня сейчас. Раз, два, три. Потом здесь провяжем 5 воздушных петель. Так, 44 плюс 5. Сейчас я, когда свяжу 44, я вам покажу, как провязываем 5 воздушных и следуем, идем дальше. Итак, смотрите, одну часть фермуара обвязали, считаем вот эти петли, у нас должно быть ровно 44. Далее набираем 5 воздушных петель. Раз, два, три, 4, 5. И продолжаем обвязывать. Опять ниточку заводим вперед. Все, 3 петли на крючке и провязываем. Точно так же делаем по этой стороне фермуара. И в конце мы провяжем 5 воздушных петель и вот здесь вот закрепим. То есть итого мы должны ровно распределить эти петли. Смотрите, 44 плюс 5, 49. И с этой стороны 49. И выходим на наши 98 петелек. По второй стороне фермуара я тоже провязала 44, чтобы у меня образовалась петли. Да, и теперь осталось нам провязать так же, как и с этой стороны, 5 воздушных петель, чтобы всего по каждой стороне было по 49, как я уже говорила. Раз, два, три, 4 и 5. Все, нить нашу обрезаем. Сейчас покажу, как красиво закрыть. Смотрите, вытягиваем ниточку, берем иголочку. Вот где начало вязания, наша первая петля. Да, мы иголочкой вокруг нее, то есть мы идем под вторую петлю. Так, все красиво подтягиваем. Так, фермуар будет вот сюда у нас закрываться. Ага. Подтягиваем и в петлю, то есть сформировали как бы по верху вот такую петлю. Смотрите, одна поверх второй, да? Все. Всего у нас должно быть 98, обязательно просчитайте. Так, вот так закрывается, то есть вот эта сторона у нас будет прятаться. В принципе, можно связать на узелок вот эти ниточки и спрятать их внутри. Все, вот здесь можно их прятать. Итак, теперь осталось дело за малым. Просто пришить наш фермуар к нашей сумочке. Так как количество петель у нас одинаковое, то это совсем легко сделать. Смотрите просто, что делаем мы соединительными петельками. Вот маркерами у нас отмечены уголки. Смотрите, вот так складываем нашу сумочку и считаем, чтобы у нас с одной и с другой стороны было по 49 петель. То есть вот наше донышко вот так вот посерединке. Потом прикладываем наш фермуар. И вот прям середина, мы вот здесь, где сам механизм, провязывали 5 воздушных петель. Смотрите, заходим в третью воздушную петлю. Маркер можно отсоединить. Захватываем как раз вот эту петлю посередине. Пришивать будем крючком.
вытягиваем нить и пришивать как бы внутри фермуара. Идем в следующую петельку, да, под косичку. Двигаемся просто соединительной строчкой, мы все пришиваем. Так, следующая петля у нас под следующую косичку. Хвостик, вот этот хвостик, что остался, внутрь его потом спрячете. Можно сейчас его завести вот так вот внутрь, чтобы он нам не мешал. Все, потом он спрячется. Так, далее. Все, количество петель у нас ровное. И смотрите, на самом фермуаре под косичку и под косичку на полотне. Соединительной петлей делаем вот такие стежки под каждую косичку. Чтобы себя проверить, вы должны, когда дойдете до следующего маркера, следующий маркер, вот эта петля должна у вас как раз пойти на третью петлю из 5 воздушных петель. Все таким образом соединяйте. Я уже покажу вам готовую сумочку. Ну, покажу, как закрыть этот ряд. Итак, мы начинали с третьей здесь из цепочки воздушных петель. Вот у меня остается последние 2 петли. Если вы все сделали правильно, то, конечно, количество петель на самой сумочке и на фермуаре должно быть одинаковым. Все, я все провязала. Обрезаю свою нить. Опять же вытягиваем хвостик. Все, снаружи и внутри все красиво. Берем иголочку. Сейчас заправим эту нить. Заводим опять же под вторую петлю над самой первой, когда мы соединение делали. Все вот таким вот образом. И выводим внутрь. А там уже сделаем узелок и спрячем хвостики. Сейчас сформирую и покажу готовый результат. Итак, смотрите. Вот здесь вот мы вот так вот немножко загибаем. Да, именно с одной и с другой стороны. Все, вот здесь, где у нас работает эта наша фурнитура, мы ничего не трогаем. Ну что, наша сумочка готова. Идеальная. То есть несколько вариантов я вязала, чтобы добиться вот именно такого результата. Меня все устраивает, все гармонично, все красиво. По желанию, сейчас вам покажу, я вязала черную. Сюда присоединяем либо сюда, либо с этой и с этой стороны присоединяем кольца и делаем комби-ремень. Либо просто цепочку. Сюда очень подойдет золото. Именно золотой цвет. Смотрите, какая малышка внутри. По мне все идеально. Прям готовый, продуманный мастер-класс. Потому что мною связано несколько их. Таких малышек кому-то на подарок, кому-то на заказ связать можно даже начинающая вязальщица. Потому что здесь мы вяжем только столбики без накида. Вот и все. У меня все рассчитано, я вам все рассказала. Где покупала шнур и фермуар, все можно будет найти в описании. Если была полезна, от вас, пожалуйста, лайки. Да, еще внутрь ложите какое-то полотенце и сверху пройдитесь паром. Я уже здесь прошлась. Смотрите, у меня ни одной складочки, то есть сумочка смотрится очень презентабельно. С вас лайки. Всем пока-пока.